едешь? Тормози! Куда едешь? А я бью, мать! Ёб вашу мать, да вы что, блядь, делаете-то? Куда ж ты едешь? Сука! Я ударилась. Полосу только заняла свою. Ждать никто не хочет. Тоже порог. О, блядь! Оба-на, оба-на. Батюшки, чего вы? Мне, наверное, картошку уже отсюда. Пойди. Ну так, чтобы там все бывает. Как-то не пишут, там ничего не случалось. Ну, смотри, ты твою мать. Там куда, блядь? Наборская. Ладно, стой. Денис. Заебись. Ёбаный! Пиши, вот, я привезу. Вот. Если что, приезжайте сегодня. Мамочка! Мы в аварию попали, Маш. Я перезвоню, да. Блядь, я ударилась, давай. Я дебил, блядь! На, блядь! Козлина, блядь! Блядь, придурки, блядь. Женщину сбили, да, мама дорогая. Сильно, нет? Ну, она упала. Твою мать. Быть опаленными звездой по имени Солнце, потому как тучки будут и всяческие осадки обильные. Ну, будем надеяться, что в какой-нибудь хотя бы из выходных дней солнце пригреет и можно... Нафиг вам. Пиздора. Твою мать, нехай! Господи! 89 километров.
Джип обогнал, опрокинулся. Аварийку правее на правую обочину. На обочину правее. Паркуйся. Ух, ё-моё, мамочки. Ё. Ну, нормально все. Я выключил. Куда ты? Заебись, козел, блядь! Стой, козел, блядь! В-263! Сейчас, хорошо, я сейчас. Ёпта! Вот это да, передо мной. Z4 разбили только что передо мной. На 10 есть.
Ёбаный в рот, блядь! Полуёба! Да что ж ты, блядь, делаешь-то нахуй? Сиди, сиди, не вылазь! Сиди! Я с обочины съел. Вот так, вот.